Я целенький, руки и ноги на месте. Хорошо, что ты не перепутал их местами. Молодец! Юху! Я целенький, руки и ноги на месте. Хорошо, что ты не перепутал их местами. Молодец! Здорово, теперь я собран. Попробуй собрать еще кого-то. Привет! Спасибо, что собрал меня. А теперь собери моего друга, пожалуйста. Здорово, теперь я собран. Так держать, собирай дальше. Молодец! А теперь попробуй собрать моего друга. Юху! Я целенький, руки и ноги на месте. Хорошо, что ты не перепутал их местами. Молодец! Руки и ноги на месте. Хорошо, что ты не перепутал их местами. Молодец! Спасибо! Теперь я собран и смогу с тобой поговорить. Как тебя зовут? Молодец! А теперь попробуй собрать моего друга. Наконец, мои голова и ноги на месте. Молодец, ты справился с этой задачей. А я думала, что уже никогда не буду собран. Спасибо. А тебя хоть раз разбирали? Все мои части вместе. Супер. Посмотри, всех ли ты уже собрал?
разбирали? Фух, а я думаю, что уже никогда не буду собран. Спасибо. А тебя хоть раз разбирали? Здорово, теперь я собран. Проверь, может, моих друзей тоже нужно собрать? Наконец, мои голова и ноги на месте. Попробуй собрать еще кого-то. Фух, а я думал, что уже никогда не буду собран. Спасибо. А тебя хоть раз разбирали? Юху! Я целенький, руки и ноги на месте. Хорошо, что ты не перепутал их местами. Молодец! А теперь собери моего друга, пожалуйста. Фух, а я думал, что уже никогда не буду собран. Спасибо. А тебя хоть раз разбирали? Спасибо. Теперь я собран и смогу с тобой поговорить. Как тебя зовут? Фух, а я думал, что уже никогда не буду собран. Спасибо. А тебя хоть раз разбирали? Фух, а я думал, что уже никогда не буду собран. Спасибо. А тебя хоть раз разбирали?